Ты чё, бать, попутал, что ли? Чё я сделал-то? Чё ты тут своими бациллами разбрасываешься? Какими бациллами? Я всего лишь кашлянул. А рот ты почему не прикрыл, когда кашлял? А чё такого? Вот ты всего лишь кашлянул, а знаешь, сколько тут микробов разлетелось по комнате? И чё? Да ничего. А чё ты свой выхлоп не прикрываешь, когда газуешь? А при чем тут выхлоп? А ты знаешь, сколько вонь по комнате разлетается, когда ты газуешь? Мои газы вообще-то не пахнут. Ну конечно, прям брендовым парфюмом пахнет, когда ты газанешь. Да блин, бать, вообще-то правда не пахнет. Серьезно? Да. Ну тогда мои газы тоже не пахнут. Походу, я недооценил свои силы. Likey